Приветствую вас на канале Автокейс. Сейчас я вам покажу, как работает двигатель, насколько он шумный. Ну, не знаю, кстати, видел ролики на ютубе, что стучит коленвал или что-то такое там. В общем, слава богу, у меня такого нет. Жалко, конечно, людей, которые попали на такую проблему. Я уверен, что она есть. Я уверен, что эта проблема серьезная, но я думаю, она решается по гарантии. Ничего страшного в этом тоже. Так, сейчас секунду, палку поставлю. Значит, вот смотрим, как она работает. Заметьте, даже адсорбер не сильно шумит на данный момент. То есть, как бы, я его отсоединил от стойки и все. И я забыл про то, что он стучал. Ну, посмотрим, что будет дальше. В общем, шум двигателя замерили. Все отлично, все прекрасно. Лайк, подписка, колокольчик.